скажем, халатное отношение к эксплуатации привело к тому, что действительно каток надо спасать. Я был на этом катке 10 мая и видел все своими глазами. В отличие от Херсона, как содержится там точно такой каток. И мы считаем, что в ближайшее время Херсон может иметь команду. Но, как я сказал, работать над инфраструктурой, развитием инфраструктуры системно, а не хаотично. Допустим, я считаю, если говорить о перспективе, считаю, что вполне возможно иметь команду, которая будет играть в чемпионате Украины в городе Луцк. Потому что Луцкая команда, она чемпион западной Украины среди аматоров. Там есть действительно фанаты хоккея, которые, скажем, при совместной работе с властью и бизнесом, если соединить усилия власти и бизнеса, можно создать команду. И под команду там надо строить каток. Так же само Город Кременчуг. Если вы отслеживали посредством массовой информации, то несколько раз были публикации, что мэр Кременчуга, он уже публично заявляет, что он будет делать все, чтобы у Кременчуге была профессиональная хоккейная команда. Исходя из того, что команда города Кременчуга двукратный чемпион Украины два года подряд, чемпион Украины среди непрофессиональных команд. Вот они последний раз выиграли это звание 28 июня в городе Харькове. Вот завершился чемпионат. Значит, будет идти там работа, Лига будет, скажем, с этими городами, руководством этих регионов работать вместе в плане создания команд. Значит, туда надо направлять усилия, чтобы там был каток. И вот так работать, привести это все систему, я думаю, что поэтапно, постепенно порядок будем наводить. Ну, естественно, будут будут развиваться клубы, будут богатеть клубы. То есть, естественно, надо на второй этап приходить к тому, чтобы строить другие хоккейные арены. Ну и я разговаривал с одним из руководителей одного хоккейного клуба, и очень приятно, что у этого хоккейного клуба есть амбициозные планы в ближайшее время заявляться на участие в чемпионате континентальной хоккейной лиги. Если это произойдет в истории Украины, І попитка, щоб була успішна, то от этого хокей только виграє. І уровень розвитку хокею на Україні подивиться. Дякую, Дякую. ще запитання, будь ласка. Я єдиний вже додав би. В цьому році дійсно щодо авангарду. Да? Дійсно приклали дуже багато зусиль, і в нас є вже бачення, що ми його такі в цьому році. Реконструюємо. були багато нам проблем, тому що це профспілкова власність, земля міста, так далі, так далі. Все питання ці зняті. Реконструкція проєктом реконструкції передбачається те, що збільшення місць для глядачів до тисячі. Зрозуміло, реконструкція. Полягає в тому, що зовсім буде замінено все технологічне обладнання і так далі. і так далі. Тому зараз готуються тендерні пропозиції всі. і Я думаю, якщо все буде успішно, дійсно до кінця листопада ми отримаємо, як його називати, новий, оновлений, але я думаю, все ж таки новий, красивий, потужний. з Новительным обладнанием. Каток зе старую назывую авангард. Благо. Анатолий Иванович, лосевой копят экономик. У меня к вам такой вопрос. Не вытесли ли наступить на те же грады, на которые в свое время наступила Федерация футбола Украины с созданием футбольной лиги? Не боитесь ли вы, что начнутся какие-то конфликты внутри? Или в украинском хоккее пока еще не столько денег и амбиций? Дякую. А по-перше, всі зібралися заінтересовані в тому, щоб розвивати хокей. І на сьогоднішній етапі ми не бачимо ніяких перепон і розуміння, що ми русніться спільно в одному напрямку. З другого питання у нас немає якихось, скажімо так, Внутрішніх перепон, можливо, внутрішніх заангажованості. Президент Федерації не являється ні братом, ні, ні сватом, ні власником ніякого з клубу. Третє питання. Зрозуміло, що коли буде продовжуватись робота, будуть амбіції, будуть. Виникати якісь питання, непорозуміння. Ну, для того ми і будемо спільно працювати, щоб все це не переходило за межі тих органів, які будуть у Федерації хокею і професійній хокейній лігі, включається дисциплінарна комісія, все решта так далі. так далі. Все повинно вирішувати в спортивному руслі і по спортивним принципам. Дякую. Ну, я продовжу, можна, з вашого дозволу. Е -е, якщо ви задали про футбол, то у футболі, наскільки я розумію, є три президента, да? президент Федерації, президент ПФЛ, і президент, президент Прем'єр ліги. Ми свідомо йшли від того, щоб е -е, керівник професіонально-хокейної ліги не був президентом. Я думаю, це також частина відповіді про відповідні амбіції. Главное – делать справу. А работы тут очень-очень дуже, дуже много. Когда делать работу, то про интриги, час, на интриги час не будет. Дякую, пожалуйста, за вопрос. Олег Веченкин, творческое объединение Овертайм Харьков». 2000, в сезоне 2001-2002 года в составе победителя первой лиги ВХЛ команда «Химволокно-Могилев» в стартовой заявке было 4 белорусских хоккеиста остальные были россияне. Бюджет 300 тысяч долларов предусматривает, ну, в среднем, в первом прикиде, э, грязными, месячный бюджет фонда заработной платы, это, это порядка 7,5 тысяч долларов в месяц. Можете посчитать на 25 хоккеистов, сколько это. Из этого исходит вопрос, где вы возьмете на 10-12 команд хоккеистов, и учитывая, что большинство из них, если команда будет сильная, не все будут гражданами Украины, не слишком ли мало. Минимальный фонд 300 тысяч. Спасибо. Я в уступительном условии говорил о том, что ишла дискуссия про количество легионеров. И она на сегодня не завершилась. Проект регламента находится на руках у представителей клубов. И я думаю, что мы примем правильное решение. Даже те клубы, когда. Шла дискуссия по легионерах, а действительно она была непростая эта дискуссия. Некоторые клубы заявляли, представители клубов, да, вы хватит украинских хоккеистов. И они говорили, вот пять и не больше. Потом же эти клубы в рабочем порядке звонили и спрашивали, по легионерах уже определились? А что такое? Не хватает хоккеистов? Может на этот год вообще снимем лимит? Это раз. Но я думаю, что разумную формулу по легионерах мы найдем. Но я глубоко убежден, что чем больше на Украину будет приезжать какие из других стран, тем лучше будет для хоккея Украины и на ближайшее время. А исходя из того, и мы в ближайшее время посмотрим, кто какие заявки как сформировал, и предварительные заявки. Потом каждый клуб будет проходить аттестацию, и будет принято решение участия, не участия этого клуба в соревнованиях. Это раз. Второе. Ну и другое дело арифметикой с цифрами можно считаться, но это дело клуба, разграничивать свой бюджет и какую часть бюджета пускать на заработную плату и так далее. Но, но, одно из предложений, которое вносится и поднималось клубами и на рабочих группах это предложение поддерживалось, это установить минимальную заработную плату для украинских хоккеистов, которая обязательно должна быть прописана в контракте. То есть эта заработная плата будет немного другой по сравнению с тем, что вы говорили. В связи с последним ответом вопрос президенту Федерации. Анатолий Иванович, в Беларуси Батька планирует со второго полугодия вести для всех игроков команд высшей лиги по всем видам спорта Среднемесячную государственную заработную плату в размере 8 миллионов белорусских рублей. Очень трудно посчитать, что это где-то это от 1000 до 2, смотря какой курс брать, да? Долларов. Ага. Понятно, что на Украине это невозможно, но можно ли добиться хотя бы каких-то налоговых или прочих преференций в государстве? Дякую, взяли. Мы должны говорить про преференции не только преференции для всего спорта. На жаль, у нас на сьогоднішній день це є велика проблема. Тому питання повинні вирішуватися на державницькому рівні. Свої пропозиції ми підготували в цій частині. Дійсно, питання оплати, форми оплати будуть вирішуватися клубом, тому що діти тут Юрій Іванович підкреслював вже. До речі, я хочу сказати, що Юрій Іванович сам активно грає в, в, в хокей. і якщо від дозволок ми назвемо клуб е, нічної в який він грає. Якщо ні, він сам скаже. То ми розуміли, що професійний хокей не повинен бути не тільки словом, а професійний хокей, це достойна оплата за труд. Кокіїста, які за працю кокіїста, як він буде е, е, виконувати під час своєї кожної гри і тренувальних процесів. Зрозуміло, що насправді дійсно лева частина з цих 300 тисяч це все ж таки заробітна плата, тому що оренда льоду, який пірока, займає не таку частину, тому пропорції зовсім трошки будуть інші. Але те, що в регламентах ПХЛ передбачатися, буде, були різні ж пропозиції надати, щоб клуби надали всі контракти, мінімальні суми контрактами, суми контрактів, максимальних так далі. Так далі. Все це відпрацьовується на сьогоднішній день. Але те, що зараз буде допущений до гри. Підтверджений фінансово спроможний клуб, і де буде чітко передбачити умови захищені, умови оплати праці гравців, це в Україні в, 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 в хокеї буде вперше. Дякую. Будь ласка, ще запитання. В частности, интересует взаимодействие профессиональной хоккейной лиги со СМИ. Думаю, многих журналистов, которые здесь собрались, интересует этот момент. То есть, что будет нового, что будет интересного в этот раз, какие минимальные требования хотя бы по взаимодействию со средствами массовой информации будут выдвинуты ПХЛ-клубом. Почему задаю этот вопрос? Потому что, ну, тоже, опять же, доходит до смешного. Клуб заявляет про свои амбиции играть во дворце спорта, а потратить пару тысяч гривен на создание примитивного интернет-сайта он не в состоянии. Я не буду отвечать за клубы, я отвечу за профессиональную хоккейную лигу. Я могу сказать одно, что лично я в своей жизни провел достаточно много пресс-конференций, по всех городах Украины и не только. И я всегда был заинтересован в том, чтобы на пресс-конференции было как много больше журналистов. Чем больше журналистов, тем лучше. И профессиональная хоккейная лига будет открыта для общения средства массовой информации. И то, что вот вы сказали, что там требования к журналистам, какие будут предъявляться. Да не, я не, я, нет, не требования, а просто взаимосвязь. Как бы вот. Только э, пресс-конференции или э, что-то еще? Э, значит, э, ну вот если вы уточнили, то это звучит по-другому. Когда вы сказали требования, то я не понимаю слово требования к журналистам. Я, я этого не понимаю. Будет регулярное общение средствами массовой информации. Регулярное. И пресс-конференции, и презентации. И индивидуальная работа и руководство пресс при профессиональной хоккейной лиге. И в регламенте мы прописываем обязательные пресс-конференции тренеров команд по окончанию игр. Это даже норма прописана в дисциплинарном регламенте какие санкции будут клубом за отказ общения с журналистами. Да, и сегодня жизнь такая, коммуникация такая, что каждый клуб должен иметь свой сайт. Я с вами согласен, что создать сайт – это недорого. Сейчас непосредственно профессиональная хоккейная лига работает